Кулінарні шедеври повинні народжуватись на ідеальній кухні. При неправильному розташуванні меблів в цій зоні ви будете робити багато зайвих кроків і рухів і через це швидко втомлюватись. Щоб уникнути цього, необхідно правильно організувати робочу зону, щоб усі предмети і прилади знаходились на оптимальній відстані. Тож перша справа планування робочого трикутника мийки, плити і холодильника. Есть нормы, которые должны использоваться. Это между стороны рабочего треугольника должны быть не больше полтора метра. То есть для того, чтобы при шаге вы теряли немного времени. С основой кухни мы разобрались. Теперь следует подумать про расположение других мебель. Тут есть несколько вариантов. Поговорим про каждый из них отдельно. Александра, какие принципы планирования кухни бывают? Кухня есть прямые, то есть когда просто идет одна ровная стена. Есть Г-образная, когда кухня угловая. Есть П-образная, когда кухня уходит с двумя углами. И кухня островная. Если что это кухня линейная? Какие тут правила? Между мойкой и варочной должно быть минимум 45 сантиметров расстояния для того, чтобы приготовки не мешали ни мойка, ни варочная. Также не устанавливать ни в коем случае варочную на посудомоечную машину, если она есть. Когда кухня линейная, просто размещается в холодильник, мойка, варочная, с учетом полтора-два шага. То есть этот треугольник как бы раскрывается. Абсолютно во всех других кухнях, кроме линейной, используется именно треугольник. То есть, что кухня острівна, холодильник у нас стоит отдельно, так? Uh, да, холодильник стоит отдельно, он не встраивается в остров. Он может быть встроен либо в систему колонн, либо просто самостоятельно отдельно стоять. Но опять-таки он должен быть в, зоми, в зоне досягаемости. А что до окремо отдельно, то есть шкафы, шухляды и тощо? Лучше использовать выдвижные шкафы потому что это удобно. Когда выдвигается полностью шкаф, мы видим, что там происходит. Нам не нужно заглядывать, если там составлены кастрюли, не нужно доставать все, которые валятся на тебя. Варочная поверхность, где она должна расположиться? В куте, посередине, Желательно, щоб вона стояла по центру, щоб вокруг неї було место для посуды. В углу сейчас планировать планувати практически нічого не рекомендується. На слід зазначити, що принцип планування багато в чому буде продиктований розмірами самої кухні. Наприклад, для малого приміщення варіант острівної кухні буде неприйнятний. Тож пам'ятайте про це, коли будете вибирати собі кухню.